Селедочку доверяем. Наша Федя. Не знаю, поезде. Ты пробудил его. Поехали. Да. Господа, ну что за потасовки его? Можно? Вы могли бы, бабушка? Поезд Екатеринбург отправляется через 12 минут. Один поезд только завтра. Я знаю. Пошли. Ура! Ну, напился, проиграй. По-честному. Глупый чертов. Будем играем, часть читаем. А что играть? Ура! На бабушку. Фокусы. Фокусы я люблю. Ты сам посмотри. Баба Май! Ай! Зубы видел? Да, не будет. Идет? Ну-ка. А что ж не идет? Все, всегда идем. Ну, идем. Давай, Сергей, Нет, времени нет. Давай сразу. И на всех. Рисковые. Поехали. Ручку верчу, забудь скажу. Куда шарик полетит, там и 10 летит. Выбирай, правый, левый, выбирай. Вот это. Вот не управляешь, проиграли. Ну ничего. Мы пошли. Счастливо оставаться. Куда они? Ну, наконец-то. Тут хоть тепло. Ребятки, помогите старому солдату письмо записать, а то, видите, до сих пор такой исторявый. А? Давай. Правда? Ну, значит так. Тогда лошадь ему опишу. Снарядом убила. Тише, придавила она меня. Всем своим весом. Вот. Я решил куда-нибудь. А сзади слышу, командир кричит: «Отступай!» И все как кинулись бежать. А я бежу, ног не чую. Говорю: «Братцы, спасите!» А крик-то в горле застрял. И вдруг тихо все стало. Страшно. Лежу я один. Ну, думаю, вот и все. Вот она, могилка моя. Отпочил стара Божий Владимир. Ну и правильно. Чего меня спасать? Они молодые. Им еще жить и жить. Умирать пора. А я бегу. Сейчас не надо. Ну не надо. Что надо, я не понимаю. Что делать? Не надо. Война кругом. Какие огоньки к черту, какие елки.
точно говорю, этот человек